Несмотря на рекордные темпы строительства, еле живые дома довоенной постройки все еще служат жильем для многих новосибирцев. Расселение из ветхого аварийного фонда – наболевший вопрос не только для нашего региона, но и в целом для страны. Старые, аварийные, никому не нужные. Так о своих пристанищах говорят жители бараков. На этой неделе в проблему погрузились депутаты Новосибирского законодательного собрания. И на сей раз не в кабинетах, а, что называется, в поле. Почему программа расселения идет с большим скрипом, выяснял Андрей Баев. Этот дом, если его так можно назвать, был построен 120 лет назад. Деревянный барак под штукатуркой уже давно труха. Войти в программу расселения из ветхого аварийного жилья владельцам квадратных метров было непросто. Только в 2012 году признали дом аварийным. В 2010 собрали документы, а в 2012 почему-то только признали его аварийным. И вот сейчас тянут. То на 2014 год, значит, нас ставили на расселение. Потом смотрим, в 2014 году уже все перекинули на 2015 год. Вот у меня даже распечатка есть с компьютера. Бумагу специально распечатали. На 15 закончился, тут уже пишут вообще 17-й год. Ну, я не знаю уже. Ремонтировать дом жильцам приходится своими силами. При этом живут люди здесь по 30, а то и больше лет. Да он весь гнилой. Мы вот ремонт делали, из-под подоконника сын трухи мешок выгреб, залил, запенил. Если бы сами не ремонтировали, у нас бы уже все развалилось, конечно. То, что Новосибирск отстает от плана по сносу и расселению, никто не оспаривает. Необходимо привлекать застройщиков, уверены депутаты, а не уповать на бюджетные средства. Если надеяться на бюджет, и пусть там город, и область, и федеральный, это, конечно, программа будет еще очень-очень долго оставаться. Поэтому нам необходимо подумать, что неординарные методы. Неординарные методы я вижу только привлечь застройщиков. Это те люди, которые как бы могли бы на этом месте что-то сделать. То есть это надо подходить комплексно. Последние аукционы на снос старых домов не увенчались успехом. Застройщики не заявились. В компаниях, которые сегодня расселяют бараки, уверены, необходимы достойные условия. Тогда строительные фирмы будут вкладывать свои деньги. И торги организуют тех площадок, которые были бы удобны не только для муниципалитета, а еще для застройщика удобно. Мы же экономику-то считаем уже свою, мы же сами знаем, как ее считать, правильно? Вот. А когда нам говорят, вы сходите вот туда, мы там снесите 3 барака, постройте что-то. Так не бывает, это же жилой дом, это же экономика, плюс мы кризисные явления видим. Человек стал голосовать рублем, ему нужна же комплексная территория. Это магазины, это школы, это садики, это вот вся социалка. То есть, а на чистом поле среди где мы это все обеспечим? Это стоит денег. Это снеси там и построить где-то там. Да. В резолюции сегодняшнего выездного комитета депутаты обозначили все существующие проблемы и возможные пути их решения. Хорошо, что мы приехали в Ленинский район, самый большой район города Новосибирска, и здесь это самая актуальная проблема. Телецентр, Чеховский жилмассив. И вот этот выездной комитет, я думаю, как раз поможет решить эти проблемы. То есть мы сейчас будем выносить уже это не только на правительство, пригласим мэрию, и на правительство Новосибирской области имеется в виду, но и на правительство Российской Федерации. Сейчас главное добиться изменения условий для застройщиков, так что большинству постояльцев деревянных бараков в Новосибирске, в том числе и в центре города, придется еще потерпеть. Андрей Баев, Дмитрий Злобин. Итоги недели.